На дворе высокий дом. Стали резные, окна расписные. А на лестнице ковер, Шитый золотом зор. <свят> Ходит кошка по... По, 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 по узорному ковру Ходит кошка по узору. У нее кошки на ногах сапожки. Но на ногах сапожки, А в ушах сережки, сапожки. свете заморская, ангорская, желанная и так, как другие кошки. Половина рогожки, а в юность... В у ворот жил в старый кот. Век он из горбиках, и Был убыл в дом хозяйский старенький. Подметал дорожки перед домом кошки. У ворот стоял тупой посторонний на уголок. Немножко. Кто там стучится у ворот? Я кошкин сборный, старый кот. Ну, мы, мы... кошкины племянники. Вот я вам дам сейчас на пряники. У нас племянников не счесть, и всем охота идти. Скажи своей хозяйке, мы, мы Хотя из города к приюте Нет отремяночков а Живца, Попите хлеч. городе Своей женою, у Козёк За ним пришла на сетку. Добро пожаловать, друзья! Я вам сердечно рада! Котелка Козлович, как дела? Как тебе? Давно я вас ждала. Мое почтение, кошка! Промокли мы немножко! застих на то, А вы сегодня вон, сидели что по лужам. А вас, кума на я вижу очень редко. Ходить к вам право нелегко, живете очень далеко. Вы бедные на сетке, такие самосетки. Вот дом для вас всегда открыт, здесь у меня столовая, все мебель в дубовая. Вот это кто, за нем сидят, вот это стол за ним едят. Вот это стол за нем едят, вот это стул его едят. Да <связь> щипай,

Yes, okay. Точно, лишь бьешь с такую. Вот еще один горшок съешь, и ты такой смесок.

шкатулки готова. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, кормите что Найдется перед печкой для каждого ресурса. Пусть дождь и снег сейчас в окно, у нас уютно и тепло. В этой сказке начнется потом, за ним коза, а после а моря и я. Давным-давно жил был котел, и капусту ел, и как-то раз яичко съел. Котел

what's